Так, народ, всем здорово. Проблема следующая. На холостых оборотах ничего не слышно, но только начинаю прибавлять газу. Жесткий стук. С таким стуком я проехал 1000 километров. Это, конечно, жесть вообще. Сейчас буду снимать крышку клапанов. Стучит именно вот с левой стороны, с правой стороны тишина. Стучит вот здесь. Или здесь, или же где-то здесь, непонятно, какой звук. Он вроде не гуляет, на одном месте стоит, но я не могу поймать, где он. Цепь у меня здесь стоит новая, межжевальная, которая кто-то может еще включать, непонятно. Да, этот стук появляется у меня от 1800 оборотов до 1000, до 1500 никакого стука, никакого шума вообще нет. Сейчас буду снимать, разбираться. Итак, ребятки, разобрал, скинул крышку клапанов, вот он у меня в таком состоянии. Здесь нашоркала цепь, но это вот не могу понять, то ли старая, то ли что-то новое. Вот здесь вот блестит. Сейчас будем разбираться. Эта цепь у меня новая, к ней вопросов никаких не должно быть. Эту цепь я еще не менял, но я так понимаю, скорее всего придется ее уже поменять. Распредвалы вроде в норме, в рабочем состоянии, нет никаких пошорканий, задиров там и т.д. и т.п. Не дай бог, конечно. Дальше. Сейчас прямо при вас в прямом эфире. Ну, тут цепь. Я не вижу смысла ее дергать. А вот эту цепь надо как-то маленечко мне пошептать. Как бы тут подлезть здесь снизу. Вот сверху. Вот так. Ого. Она, вон она, смотрите. Она ходуном ходит. Я ее даже со звездочки могу приподнять, прикиньте. Ну, здесь сверху. Ну-ка, дайте попробую. Не, сверху никак. Еще отвертка короткая. Так. Ну, я думаю, этого достаточно. О, очень четко. Смотрите. Даже вот так могу. Прикиньте. Офигеть. Ёшкин кот. Смотрите. Вот это, да, таких цепей я еще не видел. Растянутых. Ё-моё. Смотрите. Жесть. Я думаю, причина найдена. Но опять же, для того, чтобы поменять мне эту цепь, надо или первое, это разбирать полностью лабаш на двигателе, что крайне неудобно. Ну, я думаю, можно попробовать. Но, наверное, лучше второй вариант. Это двигатель отсюда вынимаем, полностью все обслуживаем. Не только здесь, но и со всех сторон, чтобы нигде ничего не бежало. Этот двигатель любит где-нибудь с какой-нибудь стороны подсать. К примеру, вот здесь у него болезнь, с той стороны такая же фигня. Вот в этих местах иногда подсекает. Но я думаю, причина найдена. Скорее всего, сейчас буду собирать обратно, потому что цепи в наличии нет. Ну и, как я уже сказал, возможности сейчас разобрать нет. Инструмент позволяет, но времени на это нет. Машина стоит, я никуда на ней не езжу. Поэтому, а если езжу, то так, километров 40 в час. То есть на той скорости, на тех оборотах у меня цепь не брякает. Ну, я думаю, да, скорее всего, дело в цепи. Но тут, я думаю, к бабке не надо ходить. Она даже здесь гуляет. Жестко, конечно. Вот туда я попал. Ну все, такой коротенький ролик получился. Если есть у вас, ребят, мнение по этому поводу, по этому стуку, напишите в комментариях. Так, пишите комментарии, ставьте лайки. Всем удачи и пока.